В Усть-Цилимском районе заготовка кормов идет с большим скрипом. Причина – постоянные проливные дожди. Обычное сено этой зимой может стать для буренок настоящим деликатесом. Эдуард Бушуев о страде, которая никак не закончится. В том году сарай полностью был заполнен сеном. Тут было где-то порядка 60 тонн, а сейчас только 15. Знаменитая станция имени Журавского всегда лидировала в заготовке кормов. В этом году сплошной провал, а ведь планировали даже увеличивать поголовье. Обеспечивали сеном частников, а в этом году, я думаю, что придется, наверное, даже покупать, если кто-то заготовит. Ну, обстановка такая, как и у всех, такая же. В июле 28 дней было дождей, в общем-то, возможности не было заготовить. Пип-пип. Высушить скошенную траву никак не удается. Из-за сырого сена ломается техника. Да, техника старая, и сено сырое, она не может его, все рвет, валы и шпонки, что у нового, что у старого. Частники успешно используют еще дедовские конные грабли. Но и у них сено не того качества, что раньше. А когда скосили? Я даже не знаю, точно не помню. Помню, давно, да? Ну, недели две назад. Пошли. Усть-Цилимские чиновники уверены, по сенажу и силосу район план выполнит. А вот сено действительно заготовили только 4-ю часть. На сегодняшний день уже качество травы действительно уже оно очень низкое, потому что трава уже колосилась, уже начинает сохнуть на корню. Но тем не менее, в любом случае мы будем стараться заготовить можно больше корма. Будем нацеливать хозяйство на то, чтобы заготавливали в том числе и веточный корм, и максимально использовать какие-то свободные именно вот эту погоду, которая будет нам позволять. В заготовке драгоценного в этом году сена участвуют и стар, и млад. Все понимают, домашняя скотина, как северные олени, корм из-под снега добыть себе не сможет. Эдуард Бушуев, Елена Черницына, Анатолий Канев, телеканал Юрган, Усть-Цилимский район.